Вот, Андрюш, смотри, первый шатун у тебя. Он не должен ходить вверх-вниз, а он ходит. Видишь, стук? И на четвертом. Такое ощущение, что за 90 тысяч пробега он как бы хорошо замотался. Надо бы шатуны и вкладыши поменять. Отсюда падение давления масла. На холодную тем более. На горячую может выравнивать, а на холодную оно будет ниже уровня. Идем дальше.